Hence, need a favor. Straight to biz. I like it. Aiming to go to an upcoming shindig at the Black Sapphire. Lusting to dance with the devil. V, the place is inaccessible and treacherous in equal parts. You cannot simply walk in uninvited as opposed to, say, Konpeki Plaza. Surely there's some way in. I'll need to twist an arm or a leg. Thanks to you, I have a veritable buffet of limbs to choose from. So, doable, you think? You helped to solidify my position in Dogtown. I'm happy to return the favor. We'll conclude this in person. I'll need some hours. Meet me at the Heavy Hearts. Thanks, Hans. Почему? Я в банде! Эй! Трудно обрести покой, если тебя все время сторожит демон. Созерцание подобно мгновению покоя в эпицентре урагана. Ты растворяешься, ничто не связывает тебя с миром. Ты теряешь связь с собой. Тебе нужно очиститься, восстановить равновесие. Я помогу тебе. Садись. Ладно, я слушаю. В городе ты теряешь связь с природой. Металл, бетонные ущелья, неоновый свет, грязь и тяжесть города душат тебя. Ну да, с дзеном тут не очень. Иногда нужно замереть, чтобы восстановить связь с самим собой. Все, что тебе нужно, уже у тебя в душе. Нужно лишь знать, где искать. Ты готов? Чего бы не попробовать. Я дам тебе брейн-данс с медитацией для освобождения сознания. Просто так? Заплати столько, сколько посчитаешь нужным. Вот этого хватит. Хорошо. Основы медитации лучше осваивать под руководством наставника. Приступим. Я буду твоим проводником. Эта медитация посвящена стихии Земли.
Дух природы, Мать-Земля, приветствую тебя. Мы с тобой одной крови, мы с тобой едины. О, Мать-Земля, ты создала меня и других живых существ. Очисти тело мое и дух мой от болей и болезней, от скверны и дурных энергий, принесенных токсичными людьми, мирами и измерениями. Даруй мне волю к жизни, даруй мне здоровье, юность, мудрость, знание, счастье, восторг, силу и внутренний покой. Мы идем по земле, по зеленому лугу среди цветущей природы. Мы снимаем обувь и ступаем босыми ногами по земле. Мы принимаем ее энергию. В нашем сердце радость и покой, легкость и чистота, лишь светлые помыслы. Мы идем по земле. Бабочка садится на прекрасный цветок. Пчелы собирают нектар. Мы вбираем в себя тепло и негу. Ноги впитывают энергию земли, которая наполняет каждую клеточку нашего тела. Наш дух очищен. Благодарим тебя, Мать-Земля, разумом, телом и душой. Без тебя нет жизни, нет других стихий. Ты где? Да уж, классный трюк. Он меня сейчас убьет! Куда? Добрый день, Ви. Кое-кому нужно воздать по справедливости. Это личная просьба, поэтому плачу больше обычного. Подробности в письме. Я на тебя рассчитываю, Ви. Si el mundo necesita un líder, Arasaka Corpo comenzará a únete hoy por un mañana mejor. La paz es fraca. Por la vida de la colonia.
En cualquier lugar, para cualquier мясо для натуральной энергии. Попробуй. ¡Voy a hacer que vomites sangre! ¡A huevo! ¡La mejor parte del día! ¡Recargando! ¡El cabrón de la tira! ¡Mátenlo de una vez! Чёрта бычья моя! Умрёт! ¡Perfecto! Вот так! ¡Дайте перезагрузить! ¡Con la pinche! ¡Una baza! ¡Tenemos una baza! ¡Órale! ¡No te tengo miedo! ¡La mierda! Thank
Я Господь, когда совершу над ними мое мщение. Коруба Байрей познал мщение Господне от руки покорного раба его. Прекрасная работа. Заказ выполнен. Густаво Орта и Марта Фрейкс — этакие Ромео и Джульетта из Виста-дель-Рей. Ты знаешь такие истории. У них обычно плохой конец. Марта впала в кому, а ее отец жаждет отомстить за это Густаво. Посмотри подробности в письме и постарайся разобраться побыстрее. Кто там? Мне нужен Густаво. Кто? Ты адресом ошибся. Мне нужен Густаво. Мне нужен Густаво. Кто? Ты адресом ошибся.
Мне нужен Густаво. Кто? Сейчас узнаешь, что такое настоящий вояк! Я длань Господа! Вот так! Вырубай! У нас в студии особый гость. Это Мария Химена, специалист по киберпространству и, разумеется, автор новой книги. Первой сети. Мария, ходят слухи, что ты была нетруннером. Так это правда? Ну дела, ребята. Итак, скажи-ка, Мария, бываешь в киберпространстве? Но почему же? Просто не хочу повторить свой мисс. Киберпространство всегда было опасно. Но когда раньше космос запустил туда я видела снадобье, способное обнулить буквально за наносекунду. Искусственный интеллект проникает в мозг по каналу связи, ведь кривые инфопотоки. Разве что корпораты с имплантами в криокостюмах, расходующие кучу энергии. Ну и не космос. Ладно, что представляет DDQ залез в киберпространство? Зигат закрылся нос. Буквально. Внутричерепное давление мгновенно подскочит в строй. Без специального... Давайте пока об этом забудем. Что я увижу, если бы на секунд у кого-то сзади? Зависит от тебя. Те, кто вершит справедливость, исполняют волю Господа нашего. Ты поступил правильно, и на такое бывает сложно решиться. Поэтому я аплодирую твоей храбрости. Заказ закрыт.
нас клиент, Ларри Фангор. Говорит, его партнер Адам выкинул его из бизнеса. Они держали клуб «Эмпатия». Ларри хочет вернуться, а мы должны ему помочь. По своему опыту скажу, в клубном бизнесе без Не грязи так не быстро, обходится. малыш. Все детали переслал. С оружием нельзя. У нас тут приличное заведение. Отдельный кабинет и приватный танец или жесткий брейн-данс на выбор. Человека давай. Не надо мне этих ваших флиртов. Видишь? Не так уж и сложно. Добро пожаловать в эмпатию. Слышь, налей еще. Одну еще. Скажи ему, что если мы его возьмем под крышу... Я, конечно, могу вас завалить техническими подробностями, но вы ведь уже все видели своими глазами. Разве что добрый совет. Хочу его крови! Скажи ему, что если мы его возьмем под крышу... Я думал, тебе не надо говорить, чтобы ты не устраивал кровавый расколбас на моих заказах. Ларри хотел вернуть себе клуб, а не сидеть на развалинах в озере крови. Ну ладно, заказ выполнен.
Только что кто-то из когтей звал на помощь. Говорил, на него напал Акки. Если что, когти называют так тех, кто охотится на своих же. Конкретно этот парень убивает тихо, но зрелищно. Я думаю, что у этого Акки приступ киберпсихоза, но у меня нет доказательств. И если получится, возьми его живым. И не забывай об осторожности. Это что за херня?
Убери оружие. Предупреждаю по-хорошему. Надо убрать одного парня. Он раньше был наемником, да и сейчас держится неплохо. Но за такие деньги рискнуть стоит. Если нужно больше данных, проверь письмо. Жду вестей. Спасибо. Эй, куда? За вход деньги платят. Тихо. Не вопрос, держи. Господи боже, ты это слышишь? Это же надругательство над слухом. О вкусах не спорят, Джонни. Так говорят только придурки, у которых нет вкуса. Уж не знаю, за что его хотят грохнуть, но его музыкальные пристрастия уже достаточный повод. Ты далеко? Вход только для Мы VIP-клиентов. друзья с твоим боссом. Босса много кто знает. Он никого не держит в больших друзьях. Окей, но... Говно! Босс сказал никого не пускать. Он отдыхает. Так что пройди на выход. Это VIP-зона. Босс у себя? У себя что? Хочу с ним поговорить. Ага. А я хочу нюхать кокс у Лизи-Уизи с буферов. Иди отсюда. Оставь меня в покое.
Гаси его! Давайте! За нее входи! Свинца словил, паскуда! Говорят, Маусер приказал долго жить. Это очень хорошо. Ну что ж, дело сделано. Так что твоему покорному слуге можно и выйти. Пока, Ви. На меня напали! Опять! Всем нарядам в этом районе. Подозрительная активность в городском центре. 10-4, вас понял. Выезжаем. Внимание, порядок восстановлен. Всем нарядам вернуться к патрулированию.
Я хочу прикупить новый хром. Окей. Что интересует?
No seas víctima de la moda. Por tu seguridad, lleva un chaleco de araña. Todo lo que necesites para la fiesta de quinceañera de tus sueños. Внимание, происшествие в Хейвуде. Опять дети шалят? Ладно, выезжаем. Es hora de dar un paseíto. Код 0. Повторяю, код 0 в этом районе. Всем патрулям вернуться на маршрут. ¡A huevo! ¡Es nuestro momento de brillar! ¡A huevo, carajo! No te engañes. La policía de Night City recomienda evitar los mendigos que se hacen pasar por veteranos.